сегодняшнем окаменевшем говне наших дней, изучая потемки, вы, возможно, спросите и обо мне. И, возможно, скажет ваш ученый, крой эрудиции, вопросы прой, что жил где такой певец кипяченый и ярый враг воды сырой. Профессор, снимите очки велосипед. Я сам расскажу о времени и о себе. Я ассенизатор и водовоз, революцией мобилизованный, призванный, ушел на фронт из барских садоводств поэзии бабы капризной. Засадила садик мило, дочка, дочка, вот и кладь. Сама садик я садила, сама буду плевать. Кто стихами льет из лейки, кто кропит, набравший в рот кудреватые метрейки, мудреватые кудрейки. Кто их к черту разберет? Нет, на прорву карантина мандолинят из-под стен. Таратина, таратина, тен. Неважная честь, чтоб из этаких роз мои изваяния выселись по скверам, где каркает туберкулез, где бляди с хулиганом до сифилис. И мне агитпроп в зубах навяз, и мне бы строчить романсы на вас. Да позднее оно и прелестнее, но я себе смирил, становясь на горло собственной песни. Слушайте, товарищи потомки, агитаторов, горлана главаря, заглуша поэзии потоки, я шагну через лирические томики, как живой, с живыми говоря. Я к вам приду в коммунистическое далеко, не так, как в песенной Есениной «Привитесь». Мой стих дойдет через хребты веков и через головы поэтов и правителей. Мой стих дойдет, но он дойдет не так, не как стрела в амурно-лировой охоте, не как доходит к нему с мату старшийся пятак, и не как свет умерших звезд доходит. Мой стих с трудом громаду лет прорвет и явится весомо, грубо, зримо, как в наши дни вошел водопровод, сработанный еще рабами Рима, в курганах книг, похоронивших стих, железки строк случайно обнаруживает, вы с уважением ощупываете их, как старое, но грозное оружие. Я ухо словом не привык ласкать, ушку девическому завиточка полос, волоска с полухапщины не разольется, не разлетется тронуто. Парадом развернув моих страниц войска, я прохожу по строченному фронту. Стихи стоят свинцово тяжело, готовые и к смерти, и к бессмертной славе. Поэмы замерли, жерло прижав жерло, нацепленных, сияющих заглавий. Оружие любимейшего рот, готовое рвануться в гике. Застыла кавалерия острот, подняв шериф отточенные пики. И все поверх зубов вооруженные войска, что 20 лет в победах пролетали, до самого последнего листка я даю тебе, пленатый пролетарий, рабочего, громады класса враг, он враг и мой, отъявленный и давний. Велели нам идти под красный флаг, года труда и дни недоеданий. Мы открывали маркс и каждый дом, как в доме собственном мы открываем ставню. Но и без чтения мы разбирались в том, в каком идти, в каком сражаться стане. Мы диалектику учили не по Гегелю, врицанием боев она врывалась в стих, когда под пулями от нас буржуа бегали, как мы когда-то бегали от них. Пускай за гениями с утешную водовой плетется слава в похоронном марше. Умри, мой стих, умри, как рядовой, как безымянные на штурмах мерли наши. Мне наплевать на бронзы многопудия, мне наплевать на мраморную слизь. Сочтемся славу, ведь мы ж свои же люди. Пускай нам общим памятником будет построенный в боях социализм. Потомки, словарей проверьте по плавке. Из лета выплывут остатки слов таких, как проституция, туберкулез, блокада. Для вас, которые здоровые ловки, поэт вылизывал чахоткины плевки шершавым языком плаката. С хвостом годов я становлюсь подобием чудовищ, ископаемых хвостатых. Товарищ жизнь, давай быстрей протопаем, протопаем по пятилетке дней остаток. Мне и рубля не накопили строчки, краснодеревщики не слали мебель над. И кроме зажиматой сорочки, скажу по совести, мне ничего не надо. Явившись в ЦКК идущих светлых лет, над бандой поэтических рвачей и выжих,
Я подниму, как большевистский партбилет, все 100 томов моих партийных книжек. Это уже изданные стихи, а мы на днях заявили о том, что мы будем издавать второй сборник стихов, поэтому присылайте их, и мы их издадим. И чтобы их издать, нужно их сначала здесь прочитать, поэтому я прочитаю одно из этих. Имена, ключевые слова, пароли, девизы, коды, ни тебе, ни мне обращенные внутрь ствола. Природа, улыбка, усмешка, сарказм, гротеск, годы спустя вспоминаешь не буря, а всплеск. Породы горные, древесные, редкие, исчезающие, сохраняющие тепло, едва касающихся рук, тающие на глазах, на веках, на губах, все же мелькающие кончиками пламени. Так сформируется стиль млекопитающих. Саги, романы, новеллы, фразы, слова, звук, распад пепла, крепкого, как набережных гранит. Испуг, град, падение, провисание, наваждение, стук, каскад, под потолков, капель, сосулек, льдин, назад. Рисовые зернышки, сложенные в узор, теряют цвет. Разрисованные зеркала, сваленные в штабеля, отражают лишь свет. Мест, где нас не было меньше, чем мест, где нас нет. На пути перед нами, но путь вперед иногда бывает и путем вверх. Вот так. И второе, коротенькое. Там было потомки, а не подонки. Строчки складываются в строфы или в параграфы, в зависимости от намерений автора, контекста и духа эпохи. Здесь высший смысл равномерно разбросан на каждой странице, где что ни слово, то анонимы ушедшему времени. Здесь те же дороги, крест-накрест, как повелось, и те же деревни, склонившись головы низко. Все, что хотелось, уже многократно сбылось. То, что казалось далеким, чудится слишком близким. Здесь лестницы все принадлежат пожарной охране. Здесь каждая картина заранее рисуется в раме. Здесь цензор читает письма, которые завтра напишет. И тоже гриб Ещуков, и небо становится ближе с каждым днем. Thank you.